Не успевают ребята высвобождать из-под сака рыбу. Хотят взять того. Юль, подтяни его, Юль. О, хороший жерешок. Подымай, подымай. Слав, вот он. Слав, бери, Слав. Нет, Слав, ты такую не поймаешь, Слав. Вон он, давай. Вот так. Да, конечно. Такая вот рыбалка. И Юра аж проснулся. Он ждал просто, что жерех подойдет к обеду.